Сейчас мы взяли вот сегодня, наверное, одно из первых сообщений, что взят первый город угледар И я поздравляю наших военных, что наконец-то прошло. Но с другой стороны, я хочу вспомнить, что бои за этот город шли почти два с половиной года. Если посчитать, сколько мы там оставили, ну, взять хотя бы э, для сравнения Бахмут, и сколько мы оставили под стенами этого города наших военнослужащих, какие там были потери гигантские. И там идешь идет о десятках тысяч наших солдат и офицеров, то ну это, знаете, это называется первая победа. Дорогие друзья, приветствую вас на моем канале. С вами Тарас Березовец. Сегодня суббота, 5 октября 2024 года. И сегодня мы с вами обсудим последние. Новости с полей сражений. Украинские силы обороны поразили на аэродроме Бориса Глебске редкие авиационные боеприпасы. Бывший генсек НАТО Йен Столтенберг пообщался с влиятельным британским изданием Financial Times и заявил о том, что войну в Украине можно закончить, а НАТО даст гарантии безопасности Украины. Правда, будут касаться они не всей территории страны, а той, которая будет находиться под контролем правительства Украины. Бывший главком ЗСУ, ныне посол Украины Великобритании Валерий Залужный выступил против мобилизации украинской молодежи в возрасте от 18 до 25 лет. В Воронежской области сожгли свер... спиртовой завод, как говорится, ударили по святому. В оккупированном Энергодаре Запорожской области взорвали бывшего российского главу местного совета депутатов Андрея Короткого. Как говорится, Короткий стал еще короче после покушения организованного главного управления разведки Министерства обороны Украины. Короткий двинул кони. В Институте изучения войны заявили о том, что российское наступление на Донбассе выдохлось и не достигло поставленных целей. На Донбассе в результате удара баллистическими ракетами удалось уничтожить шестерых военнослужащих армии Северной Кореи. Еще трое получили ранения. В Польше начали формирование украинского легиона. Занимается этим Министерство обороны Польши, а также украинское консульство. И, наконец, в небе над Константиновкой на Донбассе был уничтожен российский штурмовик Су-25. Друзья, поговорим далее обо всем нашем обзоре. А вначале я попрошу вас оставить свое мнение под этим анализом, поскольку есть разные точки зрения. Я всегда стараюсь читать ваши комментарии. Часть зрителей хочет анонсов на, на, в самом начале видео, час говорит о том, что они отвлекают их от просмотра и теряют время. Я объясню очень коротко, почему это для удобства чисто телевизионная подача. Вначале я говорю то, о чем я собираюсь рассказать, потом я уже даю детальный анализ всего происходящего и в конце идет уже выводы вот такая структура моих блогов поэтому оставляйте свое мнение как считаете вы нужен ли анонс в самом начале видео или мы должны сразу приступать к обсуждению новостей, я также поставлю чуть позже голосовалку которая будет э, размещена в соответствующем разделе моего YouTube канала и не забывайте подписываться на канал нам остается всего ничего до 1 миллиона подписчиков, ну а теперь э, извините, 3 минуты вашего времени прошло и так обсуждаем, что же произошло Украинские дроны вероятнее всего поразили на военном аэродроме Бориса Глебска в Воронежской области редкие авиационные боеприпасы об этом сообщает военный Канал Defense News. Аэродром Борисоглебска находится приблизительно в 300 километрах от границы с Украиной и используется как база для российских боевых самолетов Су-34 и Су-35, которые наносят удары по украинским гражданским объектам и военным с помощью управляемых авиа Бомб. Радио Свобода опубликовала детальные спутниковые снимки, которые подтверждают поражение неизвестных ящиков или контейнеров, которые находились под открытым небом возле взлетно-посадочной полосы. Это не первый удар по базам российских штурмовиков. Кроме этого, сообщается о том, что целью получения разрешения на использование дальнобойного западного оружия было нанесение ударов как раз таки по аэродромам базирования, в том числе полевым аэродромам российской авиации. И таких объектов в зоне поражения баллистическими ракетами, атакам с, а также крылатых ракет Storm Shadow, аж 261 на территории Российской Федерации. Но в отсутствии такого разрешения мы видим наносятся удары с помощью украинских дронов также ночью вчера раздались взрывы над э, оккупированной Керчью, это восток крыма напомню, это мой родной город я там вырос закончил школу поэтому все происходящее там для меня представляет э, усиленный интерес оккупанты начали писать в своих пабликах вчера о том что также было временно прекращено паромное сообщение в оккупированном севастополе и сообщили Оккупанты со ссылкой на собственные разведданные о том, что в течение 1-4 дней ожидается нанесение ударов крылатыми баллистическими ракетами. Основная цель это ТЭЦ в Крыму, а также Крымский мост. То есть они чего-то ожидают, что вчера работала система ПВО. Пока детальной информации нет, но очевидно, что такие попытки вчера по Керченскому мосту отработать, либо по военной инфраструктуре все-таки были. Но пока информации, повторю, детальной нет. Тем временем, один из российских штурмовиков Су-25 был сбит в небе над Константиновкой, на Донбассе. Город также мне близкий, какое-то время мы были расквартированы непосредственно в самом городе Константиновке, поэтому я город тоже считаю для себя родным, как и многие города Донбасса, как тот же самый Дружковка. Славянск и Бахмут, который ныне захвачен оккупантами. Все эти города так или иначе связаны с местами несения нашей службы. Так вот, в небе над Константиновкой был сбит российский самолет, который перед этим обстрелял Краматорск. Об этом сообщил начальник Константиновской военной администрации Сергей Горбунов. Он сообщил о том, что обломки частично попадали вокруг города Константиновка. Перед этим он обстрелял авиабомбами город Краматорск, крупнейший город этой конгломерации, где также э, прошла часть нашей службы. Тем не менее, сообщается, ш... сначала сообщалось, что самолет могли сбить сами россияне, такой friendly fire, но в итоге сообщается, все-таки его э, такие сбили украинские силы обороны, видимо он подлетел слишком близко к линии боя столкновения. Тем временем бывший генсек НАТО, который передал недавно образы правления Марку Рюта, Йен Столтенберг пообщался с влиятельнейшим британским изданием Financial Times, в котором прокомментировал план победы президента Зеленского, а также заявил о том, как союзники видят завершение войны в Украине и какими могут быть гарантии. Столтенберг возглавлял НАТО рекордно 10 лет. Он возглавил альянс в год аннексии России и Крыма и начала войны на Донбассе в 2014 году. И из-за процедурных вопросов не смог ранее оставить свою должность. Он досидел до самого, пересидел точнее свою должность 10 лет. И вот только сейчас, 1 октября, его сменил бывший премьер-министр Нидерландов Марк Рюте. В этом интервью, Столтенберг заявил о том, что он сожалеет и признает свою вину за то, что страны НАТО не предоставили Украине военную помощь раньше. Он говорит о том, что это должно было произойти. И в этом есть часть вины. И заявил о том, что он понял о том, что война неизбежна. За месяц до того, когда об этом начали активно говорить э, американцы со ссылкой на данные собственной разведки. При этом многие лидеры Запада, немецкий канцлер Олаф Шольц, президент Франции Эммануэль Макрон в это не верили. На что он заявил: Считаете ли вы, что вероятность этого составляет 90 или 10 процентов, мы должны готовиться к тому, что это. Случится. Ключевое заявление, которое, безусловно, не всем понравится, поскольку Столтенберг теперь уже избавлен от необходимости озвучивать официальную позицию Альянса, и его в данном случае используют как э, непубличного лидера общественного мнения, такого топ-спикера. То есть, э, его мнение, очевидно, выражает то, о чем говорят в Альянсе, но то, что он не мог озвучивать ранее в э, нахождении статусе генсека НАТО. Что ключевое он заявил? Он заявил о том, что для поиска выхода из войны, который бы позволил Украине жить мирной жизнью, необходимо завершить войну и найти решение. Необходима линия, здесь цитата, пересечение которой определит применение статьи 5, напомню, это статья о коллективной безопасности НАТО, когда нападение на одну страну означает нападение на весь альянс. И Украина должна контролировать всю территорию до этой границы. Это может быть линия, которая не обязательно совпадает с международно признанной границей. Также он заявил, о том, что западные страны должны создать условия, которые позволят украинцам сесть за стол переговоров с россиянами. В том числе он говорил о том, что эти переговоры, скорее всего, получат импульс после президентских выборов в США в ноябре. Появится, как он сказал, какая-то новая инициатива с целью выхода из сложившегося. Тупика. Это могут быть попытки начать движение на поле боя в сочетании с движением вокруг стола переговоров. То есть здесь Столтенберг сказал больше, <coughs>, чем ему было позволено. Он говорит о том, что по сути эти переговоры уже находятся под сукном, они уже готовятся, и Украине предлагают: по сути, в обмен на, э, ну, я не хочу использовать слово, отказ от своих территорий. Будем так сказать, временное. Временное. Согласие того, что Россия будет осуществлять контроль на части оккупированных территорий, предлагает Украине <coughs> двигаться по пути получения полномасштабного статуса члена НАТО. То есть западно-германская модель, <coughs> которая была реализована до момента объединения Германии. Вот об этом говорит. Еще раз повторю, это не самая популярная, мягко говоря, точка зрения, которая очень многим <coughs> не придется по душе, но... Столтенберг ее озвучивает, исходя из своего нынешнего неофициального статуса. Далее, посол Украины в Великобритании, бывший главком ЗСУ Валерий Залужный, заявил о том, что он выступает категорически против мобилизации молодежи в возрасте от 18 до 25 лет. Категория 18-25 лет нужно максимально беречь. Я поэтому всегда протестовал, чтобы мобилизация не заходила на людей ниже 25 лет, когда был на должности главнокомандующего. Потому что нам нужна Украина и через 20, и через 30 лет, заявил Главком. Так он отреагировал на заявление ряда украинских депутатов Верховной Рады, в частности Федора Венеславского, члена Комитета по вопросам безопасности, обороны и разведки, о том, что Партнеры периодически поднимают вопрос о снижении планки призыва до 18 лет. Об этом также говорили и ряд других народных депутатов, в частности Роман Костенко. Идем далее. Как сообщает BBC со ссылкой на сообщение губернатора Воронежской области Александра Гусева, украинские беспилотники атаковали несколько предприятий. В частности, одной из целей атаки был спиртзавод в селе Красное в Новохоперском районе. Как говорится, замахнулись на святое, ударили ниже пояса, нашли иглу Кащееву. Зачем размениваться на НПЗ или на военной базе, когда надо просто сжечь спиртозавод. И на этом топливо российских военных и гражданских обслуживающих военное объекты просто закончатся. То есть решили такие ударить по святому. И об этом сообщают в том числе местные паблики. Соответствующее видео распространяется. Одно из них я выставил в своем телеграм-канале. Можете посмотреть. Правда там много ненормативной лексики, когда это все прилетает по спиртозаводу. В оккупированном Энергодаре укоротили бывшего российского главу местного совета депутатов Андрея Короткого. Как я сказал, Короткий стал еще короче и взорвали под его автомобилем самодельное взрывное устройство от полученных травм короткий умер в больнице. Возбуждено уголовное дело с Следственным комитетом ответственность. На это, за это ликвидацию взял на себя э, ГУР, Главное управление разведки Минобороны. Очередная успешная ликвидация. Наконец, одна из главных новостей. Эксперты Американского института изучения войны констатируют о том, что до захвата Донбасса цели, которые обозначил Путин, слишком далеко. Длящиеся не один месяц наступления, которое сопровождается огромными потерями в живой силе и технике, более тысячи убитыми каждый месяц выдохлась. Об этом делают вывод американские аналитики. По оценке британских военных разведчиков, начиная с мая, Россия теряла ежемесячно не менее тысячи убитыми. Самый кровавый период также потеряла огромное количество бронетехники. Всего совокупно с начала вторжения более 10 тысяч. Констатируют американские эксперты, в результате добиться оперативно значимых успехов не удалось и не удастся в в дальнейшем, в сентябре продвижение российских войск уже заметно замедлилось, тактические успехи достигаются непосредственно на местах боевых действий, тогда кооперативные влияют на стратегический ход войны и затрагивают большие участки по всей линии фронта. При этом украинские войска, цитата, «эффективно защищают линию фронта, нанося значительные потери российским войскам, постепенно сдавая позиции, но не позволяя противнику добиться более быстрых успехов». Российские войска, это важная цитата, не располагают достаточными людскими материальными ресурсами, чтобы продолжать интенсивное наступательное действие бесконечно. И текущее наступательное действие России на востоке Украины, вероятно, завершатся в ближайшие месяцы, если не недели. Также один из запрошенных экспертов, генерал-майор в отставке вооруженных сил Австралии Мик Райан заявил о том, что российская армия сможет такими темпами воевать максимум месяц-два. А с учетом крупных и эффективных военных организаций, которые не могут продолжаться непрерывно после потери такого количества солдат, окно возможностей для России закроется. У военных это называется точкой перелома, когда у атакующих сил заканчиваются люди, техника и возможности необходимые для продолжения эффективной операции. То есть здесь в один голос западные эксперты говорят о том, что Россия близка к точке перелома. Точка излома, помните, был такой фильм все время, афганский излом. Именно это сейчас и происходит с российской армией при всех новостях, которые сейчас поступают достаточно тревожных с линии фронта в том числе после оставления угледара. Как мы видим, ситуация критическая, но тем не менее у противника ситуация выглядит сейчас не лучше, а во многих смы смыслах даже хуже. И этот наступательный порыв имеет все шансы завершиться. Я говорю, имеет. Я не говорю, о том, что это произойдет 100%, но все указывает на то, что... Противник близок к точке перелома, и вот это является, собственно говоря, ключевой. Это соль э, вот этого анализа, на который я обращаю ваше особое внимание. Тем временем, еще одна хорошая новость. Более 20 военнослужащих погибли 3 октября в результате удара э, баллистическими ракетами. Скорее всего, это были атакам, как предполагается, по российскому военному объекту вблизи Донецка. Об этом сообщает Киевпост со ссылкой на источники в ГУРе. При этом, согласно данным э, украинской военной разведки, было ликвидировано не менее шести военнослужащих армии Северной Кореи. Трое также получили серьезные ранения. Это в числе прочих ликвидировано. Как сообщается, они находились там для того, чтобы в очереди ознакомиться с планом э, подготовки российских военнослужащих к наступательным и оборонительным Действием. Северная Корея уже напрямую втянута в войну в Украине и поставки здесь артиллерийских снарядов, мин, оборудования и в том числе артиллерийских, артиллерийских снарядов, ракет – это все втягивание непосредственно непосредственное участие в преступной войне. И на будущем военном международном трибунале пусть заочно, тем не менее, будут будет место для военного руководства и политического руководства Северной Кореи, даже если они лично не будут туда притянуты, они в любом случае будут осуждены. Это важно. С точки зрения будущих неизбежных репараций. Украина, кстати, имеет все шансы также подать и на иранское руководство. И наконец, еще одна позитивная новость. Вице-премьер-министр Польши, он же министр обороны Владислав Касиня Камыш, заявил о том, что на объявление о рекрутинге в Украинский легион в Польше его формируют, уже, уже пришли анкеты 300 украинцев, проживающих в республике. Польша. Кроме того, он заявил, что набор украинских добровольцев должен был начаться еще в начале сентября, но тогда не было достаточного количества желающих. Но Украина использовала это время. Она начала проводить мероприятия по информированию, вербовке и продвижению этого процесса. Поэтому мы рассчитываем на результат, заявил министр обороны Польши. Всего сообщается. Что Украина обеспечит украинских военнослужащих в составе Украинского легиона, формируемого на территории Польши формой и организует для них толовое обеспечение, а польские партнеры предоставят вооружение и технику. То есть полностью эта бригада будет укомплектована. Речь идет о бригаде. В данном случае этот легион эта бригада будет укомплектована за счет э, арсеналов Республики Польши. То, что она может закупить у них, активно развивается программа с э, странами Запада, с Южной Кореей, в частности, э, кроме западных стран, я имею в виду. Соединенными Штатами, Великобритания, Франция, Германия, то есть там все будет более чем хорошо. Тогда, когда этот батальон, э, прошу прощения, бригада, легион будет сформирован, обучен в западных странах, и потом он уже отправится в Украину для участия в боевых действиях. Такие у нас новости, друзья, обширным, большой объем. Не забывайте, друзья, оставить комментарий, еще раз повторю, считаете ли вы необходимым оставлять в начале видео анонс. Также не забывайте подписываться, рекомендовать это видео друзьям и знакомым. Берегите себя. Спасибо всем спонсорам, друзьям и партнерам канала, друзья, за вашу неоценимую помощь. Слава Украине, слава ЗСУ, слава украинскому спецназу и слава нашим западным и не только западным. Партньорам бігідісіб с вами був майор Канська Армітара з Брізовіз. До нових встреч. Пока-пока. Підпишіться на -пока. канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.